Раз, два, три. Раз, два, три. Друзья, сегодня не среда, но я решил сделать трансляцию, поскольку образовалось окно. Кто меня смотрит, знает, что у меня тут достаточно большое количество времени не выходили видео. Приболел тут чуть-чуть, всякая зараза. И сегодня у нас, видите, с правой стороны вот здесь вот надпись «Дискомфорт». Тема видео без дна. Мы поговорим сегодня о многих вопросах, ответим на комментарии, которые я получил. Сейчас проверим звук, напишите, как звук. Вроде ничего, так нормально. Вроде нормально. Сейчас я ссылку отправлю, на всякий случай, на наш канал в Телеграме, чтобы кто смотрит, ну, соответственно, подключились, потому что я заранее не предупреждал, там планировал на 2 часа, но сегодня пораньше немножко вышел, потому что есть тут кое-какие еще задачи. И начнем мы с трансляцию, почему без дна, да? Потому что мы сегодня поговорим бездонные глубины подсознательного, да, по Юнгу, да? Нет, друзья. Мы сегодня поговорим о том, что зона комфорта и дискомфорт как явление, да, хотя я смотрел тут, собирал данные, что же такое дискомфорт, и к удивлению, конечно, своему обнаружил, что очень странное, очень странное определение дискомфорта в разных вариантах. В Википедии вообще как такового нет определения, кроме какого-то болезненного, да, которое связано с тем, что человеку что-то не хватает или в теле, или психологически. Но на самом деле это явление такое более широкое, и можно сказать, что это некоторый ключ к пониманию тому, что что-то нужно сделать, на что-то нужно обратить внимание. И мы сегодня поговорим в том числе и про фотографии, и начнем, конечно же, с поступившего мне вопроса по поводу кроссовок. По эко, кстати, достаточно много людей смотрит, но иногда пишут что-то такое. И вот тут недавно я получил такой комментарий. Так, сейчас я его прочитаю. Вот, Стас Кирсанов написал: напишите, как кроссовки стоит ли брать. Речь шла про мое видео «Универсальные кроссовки», кто не смотрел. Я написал, что надо смотреть в плейлистах. Я достаточно у них много снимал видео в том числе. Ну вот я написал, что... И он ответил, что видео я посмотрел после покупки, как показали себя универсальный EcoMix, что не понравилось, что понравилось и так далее. Вы, по-моему, полгода носили. Ну да, больше там получилось, чем полгода. Хочу купить, но есть сомнения. Не развалится ли подошва, как пишут в отзывах про эко? Сфоткайте, пожалуйста, фото подошвы, насколько она стерлась во время использования. Ну, смотрите. Первое, что я обратил бы внимание ваше, на то, где вы покупаете эко, да? И если вы покупаете в каких-то сомнительных местах, то вы должны понимать, что это одна из компаний, которая также копируется, делаются клоны, так же, как известные марки все. И Adidas, про который я рассказывал, там и Nike, и прочее, прочее, прочее. Поэтому, по моему опыту, и то, что я путешествую, смотрю стрит в Санкт-Петербурге, и людей, которые передвигаются, я могу сказать, что, наверное, процентов 80 людей, если не больше, ходят в пале. И это связано не с тем, что они там что-то не понимают, то, что просто это дорого покупать оригинал по сравнению с палей. Поэтому разговоры про сломанные, начнем мы с того, что я обещал, да, покажу, поскольку у нас камера все-таки нормальная. Вот, собственно говоря, это EcoMX. Вот так он выглядит после больше, чем через полгода. Я его сейчас убрал на хранение, но я думаю, что будет заметно, где тут что сточилось, кому интересно, в каком месте тут может сточиться вообще, если это настоящие материалы, и где это может сточиться. Ну, я понимаю, почему вопрос, потому что я видел людей, которые ходят в ненастоящей обуви, и могу сказать от себя, что в первую очередь это вредно не бюджету, а вредно вашему здоровью, потому что видно, как человек ставит ноги в этой паленой обуви,
И, соответственно, сразу видно вот эти, особенно количество адидасов зашкаливает. Эко, конечно, тоже подделывают и пишут в объявлениях, что это там привезено из Финляндии, еще откуда-то. Но человек, который заходил на сайт, он, в принципе, сразу определит, потому что на сайте, на официальном, который мы сейчас и покажем, ну, давайте попробуем переключить. Еще раз покажу издалека. Износа нет, потому что, во-первых, технология FluidForm, которую я рассказывал, да, вот это все, вся эта конструкция спецматериалов, мембран, оно все запаивается, отливается вместе с подошвой. Это называется технология FluidForm, кто не понял. Дальше, что касается носки, это, конечно, не для лета кроссовки. Хотя это низкий MX, есть еще высокий MX. Ну, Эко вдохновилась, когда делала эту модель, мотокроссом. Поэтому вот эти вот кроссовки, кто ездит на двухколесных всяких вещах, они понравятся. Ну, а мне были интересны с точки зрения, что подошва очень сильно рифленая, и то, что они с Гортексом, то есть, в принципе, можно в воду погружать, вытаскивать, и потом все это просушится. Как у меня было видео, кто смотрел про Adidas. Значит, по физическим эксплуатационным, как там, техническим возможностям, да, по причинческим технинам. Кроссовки теплые, и в жару, в летом в них ходить невозможно, в них будет очень жарко. Поэтому я не рекомендовал бы их носить летом. То есть это все-таки межсезонье и зима. Зимой, в принципе, в них можно ходить, если зима не сильно суровая. Поэтому вот с точки зрения вот этих кроссовок именно, да. Но я не просто так их выбирал, потому что кроссовок Эко достаточно много. Экзострайд тот же самый. Ну, в принципе, сейчас перейдем. Давайте, если интересно. Я вам, кстати, сегодня еще покажу новые кроссовки, новую обувь от Эко, которую я купил своей супруге. Заодно, кстати, пока не переключились на сайт, я вам покажу вот ту обувь, о которой я рассказывал. Это вот оффроуд, так называемый, да. У меня тут одна пара, которой, сколько там, с 2013 года я ношу, а вторая пара я в этом году начал носить, точно такая же, только коричневая. Вот они выглядят как сзади. Если посмотреть износ, вот, кстати, вот вам износ. Та пара, которая с черной подошвой, вот эта, она прошла несколько миллионов шагов. То есть, по моим подсчетам, это, ну, тысячи, может быть, больше километров. То есть, ну вот, износ вот здесь виден, да, на резине. Но как в дорогой, хорошей резине, не паленой, автомобильной, всегда есть масса индикаторов. Это боковые шипы, это так называемые панели вот эти, которые сразу показывают, насколько сильно подошва ушла. Значит, что касается трещин и прочего, да, вот ничего здесь не треснуло. Единственное, что я делал в прошлом году, у меня, по-моему, вот эта часть, да, вот эта часть у меня, вот, из-за того, что я в них один раз увяз в глине, когда высаживался, кто смотрел мое видео, лахту когда чистили, и я на каное до очистки на глубине 15 сантиметров мы прошли по дну. Дальше я высадился в донное отложение, и у меня нога ушла в полметра в глину. Кто знает, что такое кембрийская глина, он понимает, насколько это густая штука. Это даже не болото. И я вытаскивал на ходу. Соответственно, вполне вероятно, что из-за этого вот эта часть, где вот эта кожа из яка, да, сочленяется с резинкой, она у меня надорвалась. Соответственно, вот это мне подшили в мастерской, и в принципе все. Что касается подошвы и вот части сочленения вот этой, да, тоже замши, нигде ничего не отклеилось. То есть нету никаких отклеек, ничего не вылезло. То есть, ну, это на износ обувь находила. Кто смотрит мой канал, с самого начала, как я показывал, хотя на самом деле я их ношу с 2013 года, они ходили по Сицилии, ходили, где только они не ходили, и по Греции там, и на Крите везде были. Ну, сложно сказать, где я них не носил, как бы. Многочисленные выпуски в том числе. Да. Так вот, ну давайте сразу перейдем, я вам покажу. Сегодня тема дискомфорт, кстати, в обуви, это не только для фотографа, для любого путешественника. Если вы хотите долго пройти с комфортом, посещать какие-то интересные места, призываю, кстати, друзья, ставить лайки, потому что видео продвигается, и какая-то полезная информация, ну, которую люди ищут, да, может быть. Но не все. Я тут отвлекусь, прочитаю еще один комментарий, который я получил. Мне интересно, любые комментарии абсолютно, я
Значит, комментарий я получил, так, вот, Сетернос, если по-английски прочитать. Интересный комментарий. Вы снимаете слишком много и очень часто видео с непонятной информацией и кучей воды. Такими темпами перегорите к весне в ноль. Очень было бы интересно от вас получить комментарии. Очевидно, что человек, наверное, не знает или смотрит недавно канал. И, наверное, не знает, сколько канал ведется и как сложно будет меня перегореть. Перегореть. Перегаром только если, да. Но сегодня, кстати, чтобы перегара не было, я сегодня употребляю лимонад на основе мяты. Ну, классический лимонад: лайм, лимон, мед и мята. У нас с утра была нормальная температура, сейчас уже жара. Просто пекло. Так что вот, ну, на самом деле ничего не загадываю, но, честно говоря, речь, когда идет о непонятной информации, я почему сегодня назвал видео «Дискомфорт», но оно на самом деле без дна. Или бездна, как называете, кто занимается апноэ, знает о чем. Так вот, если непонятная информация, то один вариант. Вы недостаточно хорошо подготовлены или не владеете вопросом. Второй вопрос. И, кстати, вот очень интересное видео мне прислал Виктор, благодарен ему за совершенно уникального человека. Просто невероятного совершенно. Это наш литературовед. Сейчас я посмотрю. Евгений Жаринов его называют. И там, кстати, он в одном из интервью говорил, что когда вы встречаетесь с человеком, я не имею в виду ни в коем случае себя, когда вы встречаетесь с человеком, который, ну, действительно такого богатого знания или мудрости, wisdom по-английски, да, то он и говорит, что с моим учителем, если бы я встретился, то меня бы хватило максимум на 5 минут общения. Он говорит о том, что при общении с такими людьми вы очень сильно испытываете ожог. Ожог от того, что разница между не то что мировоззрением, да, а уровнем знаний, а уровень всегда это, ну, как дно, почему без дна, да, уровень разный. И вы можете быть хорошим. И он, кстати, об этом говорит, что вот современность пришла к такому результату, что человек, воспитан человек без какого-либо стержня, или как он называет это по-другому, он называет это человек без, ну, как отпечаток, человек-отпечаток. То есть нет никакой вложенной сути. То есть человек, который, ну, переходит из одного состояния в другое. Он, кстати, упоминает и блогеров в этом ключе, но я с ним абсолютно не согласен, потому что сам он тоже в этом участвует, поэтому он не считает себя таким. Так вот, мы отвлеклись от темы, и глубина знаний, и я бы сказал, даже ширина кругозора, она у всех разная. Не значит, что вы плохой, если вы что-то не знаете. Я тоже очень много чего не знаю. Но если мне что-то интересно, то я в это погружаюсь. Соответственно, я смогу какие-то вопросы задать, как минимум, да, или изучить какой-то вопрос сам. Не читать глупую беллетристику, да, об этом, о фотографии, о камерах, о путешествиях, и переиначивать слова чужих людей, которые получили опыт, а получать самому опыт. И в этом отличие человека, который мыслит, который что-то исследует, от тех людей, которые просто что-то прочитали, как говорит Евгений Жаринов, по поверхности плывут. Серфингисты, да, он их называет. Так вот, вот такой ответ на вопрос. Если, конечно, это кого-то обижает, это их проблема, что их обижают. Потому что если вы что-то не понимаете, если вам непонятна информация, или вы считаете что-то водой, то, очевидно, вы плаваете только по поверхности. Вы не видите глубоких каких-то интерпретаций или дна какого-то первого, второго, третьего в этой информации. Вы не можете это собрать и не можете получить. Ну, тут что сделаешь?
Сам Жаринов говорит, что с этим ничего не поделаешь, просто это данность. И здесь не надо на этом зацикливаться, так же, как я не зацикливаюсь. Стараюсь, во всяком случае, не зацикливаться на том, что происходит. Отвлекся, да? Отвлекся очень сильно. Так, значит, вот они, женские босоножки. Такие же, как оффроуд у моей супруги есть, но вот такие интересные, эта моделька называется, в отличие от того, что я подготовил, у меня еще Терракруз где-то лежит. О, я его еще не принес. Я вам хотел Терракруз показать еще. Куда-то я его делал. Ну ладно, Терракруз вы видели. Если кто смотрел видео съемка про гриб, которое вошло в Explore, макрофотографии, там как раз я снимал вот эти очень-очень мягкие летние Терракруз. К сожалению, их сняли, теперь они называются Exostride. Так вот, это называется круиз. Круиз второй, это вторая модификация уже. Чем они интересны? Они легче, чем оффроуд. Подошва у них еще интереснее, чем оффроуд. Она, видите, комбинированная. У нее часть вот эта резина, а часть полиуретановая поверхность. И вот здесь, если внимательно посмотреть, здесь есть надпись. Так, вот так, как там показывают, да? Receptor Technology. Ну, видно, я думаю, что наверняка. То есть та же технология удобства для стопы, а мы говорим сегодня о комфорте, о дискомфорте, которая есть в оффроуд. И в оффроуд тоже, если посмотреть, здесь тоже написано рецептор. Кстати, на новой серии, которая пришла, вот, по-моему, я думал, что нет этого. Видите, здесь патент написано, патент, но рецептор написано вот здесь внутри. Причем я обратил внимание, что есть они же с разных заводов. Вот есть, я видел такую же серию, где рецептор не написано. Здесь просто написано оффроуд и подобное. Но вы знаете, что у Эко несколько заводов. У них есть завод в Таиланде, есть в Словении, европейская. У меня, кстати, были такие. Что я? Опять я не в фокусе. Так вот, в чем интерес вот этой именно серии? Если вы смотрели, оффроуд имеет, давайте на коричневых покажу, настройки под вашу стопу. Это верхняя настройка, вот эта передняя, где пальцы, она по ширине. Та, которая около лодыжки, да, правильно называется, и та, которая у пятки. 3 системы настройки. Благодаря вот этим системам вы можете решить проблему дискомфорта, и чтобы вам было все хорошо и удобно. Камера сегодня затупила что-то. Тупит. Тупишь. Так, а здесь что у нас получается? Здесь у нас получается задняя часть у пятки. Что ж такое-то? Раз, два, три. Завис. Завис. Сейчас отвиснет. Я даже снизил сегодня битрейт 5 килобит. Ну, может быть, ему не хватает, что ли. Готовь сани. Привет, Ираклий Сан. Готовь сани летом, а где теплые унты на рыбьем меху? Я показывал. У меня же есть еще зимний эко, который с плоской подошвой. Это тред, так называемый. И зимний Adidas, которым я провалился под лед тогда и шел, сколько там, 3 или 4 километров в минус 20 градусов. При этом не заболел, ничего не случилось. Вот, кстати, переходим. Значит, смотрите, задняя часть. Задняя пятка, да? Верхняя часть, где лодыжка, да? Причем они, видите, они намного тоньше, чем те, которые в оффроуде. Видите, они просто в 2 или в 3 раза тоньше. И дальше посмотрите, разницу видно, да? То есть вот эта верхняя часть, она не одинарная. Она сделана тонкая лямка одна. Вторая идет с захватом, с боковым, но это еще не все.
На фотографии, кстати, даже на официальном сайте очень плохо показана вот эта часть. Но я вам покажу, друзья, вот, кто будет сомневаться, потому что некоторые писали в комментариях, что типа палец не это, плохо. Наверное, скорее всего, вы палец смотрели. Смотрите, вот здесь такая резинка специальная. Она растягивается, и резинка очень плотная. У меня, кстати, вот планшет, вы знаете, что это Pad and Quill, чехол. И там, кстати, этот сам планшет, вот он, это вот как по английскому стилю, да, вот эти дикшенери, резинка. У меня была такая широкая резинка, она вся вытянулась за 16 года у меня этот планшет. И я тут вот круглую поставил, вклеил. Видите, она не вытягивает. Так вот, в этих кроссовках, какие кроссовки, скажи, Фульоныч? Однолицый сказал бы, какие кроссовки? О чем вы говорите? Вот, поэтому, во-первых, мы получаем что? Мы получаем другую фурнитуру еще, кроме прочего, потому что здесь пластик, ну, баллистический, понятно, здесь пластик, здесь баллистика, да? То есть, и вот эти наконечники с резинками, чем они отличаются от старого оффроуда. В старом оффроуде вот этих наконечников резиновых не было. И вот эта часть, видите, она закручивалась, или как правильно говорить, поправьте меня. И, соответственно, фурнитура тоже баллистический пластик, металла нигде не было. Что мы имеем здесь? Здесь из-за того, что размеры очень маленькие, и для того, чтобы уменьшить и сделать более красивым, элегантным, наверное, так сказал, вот эта часть, она имеет металлическую фурнитуру. Раз металлическая фурнитура, два металлическая фурнитура, три металлическая фурнитура. Что еще я бы обратил внимание? Это, конечно, форма показывает подъем вот этой части, что это вещь действительно для путешествий. Поэтому для женщин, кто будет смотреть мой канал, их становится все больше, слава богу, я настоятельно рекомендую попробовать эти босоножки, или сандали, как их называют, да. То есть они есть в разных цветах, сейчас мы перейдем. Вот, цвет, который вот у меня, у супруги, это сангрия. Яркий очень цвет. И, кстати, сборка Таиланд, по-моему. Сейчас. Таиланд, да, Таиланд написано. Так вот, сейчас я переключусь и покажу вам на сайте, что это такое, если кому интересно. Но если не интересно, мы перейдем к разбору глубины и погружения фотографий. И плавно перейдем к конкурсу Flickr, который до 9 сентября нужно подать работы, забегая вперед. Я вам прочитаю условия и скажу, что за призы будут. Так, компьютер у меня немножко затупил. Да, вроде звук есть. Вроде готово. Ну, я надеюсь, что вы напишите комментарии, имеется в виду, что все слышно, все видно, потому что у меня, к сожалению, все это не с мощного компьютера, поэтому я смотрю это просто на втором мониторе. Вот они как выглядят. Называются они Cruise 2, как я и говорил. Ну, вот видите, здесь железки видно. Цвет, кстати, очень красивый, вот этот, мы его видели. Внутри они двухцветные. Версия, которая у меня, это комбинация вот этого цвета красного с серым. Здесь комбинация, видите, такой беж и внутри песочный. Очень красивый тоже цвет. Ну вот, видите, с этого бока, с верхней части. Но видите, не видно разреза. Вот он здесь, как он спрятан. То есть я не знаю, по какой причине они не стали это показывать, но должны были показать, потому что, ну вот здесь, например, да, вот его не видно. То есть они слитные. По какой причине они это сделали, ну, не знаю. Может быть, чтобы люди не обращали на это внимания, или я дурак. Но по большому счету это критично, потому что не имея вот этого разреза, вот он здесь, видите, виден с этой стороны, но не так хорошо. Ну, люди понимают, что у кого пальцы какие-то большие или еще что-то, то в принципе все равно можно носить. И многих пугает как раз то, что
нет регулировки вот ближе всего. На самом деле, эта регулировка получающаяся дополнительная, да? Да, Ираклий сам написал тут в комментариях. Срочно телеграфировать. Однолицому Мальдивские острова. Хватит бухать с Волочкова. Есть неотложные дела. Стрит снимать. Да, так и есть. Вовеныч ходил один, снимал стрит. Причем, как вы знаете, я всегда отправляюсь без всяких каких-либо таких специальных, да, вещей. Но по поводу эко, друзья, все на сайте есть, вся информация. Все размеры можно заказать. Ну, короче, переходите, смотрите, кому интересно. Так, давайте перейдем к фликеру. То, что, может быть, кого-то многих интересует. Вы знаете, что каждый год, кроме того, что каждый день отбираются 500 лучших работ со всего света во фликере, в линейке Explore. В линейке искал. Это не линейка, это называется у нас лента Explore. Или группа Explore. Так вот. Но раз в год, раньше раз в год проходил так называемый Flickr Photo Fest. В апреле 2019 года я, кстати, вызвался сделать в Питере его, да, все подтвердилось, мне прислали разрешение, все, мы вроде договорились, но из-за пандемии все. Это 2020 год был, друзья. Так вот, вместо этого Flickr теперь делает World Photography Day Contest 2022. И давайте посмотрим с вами, друзья, что же это такое и какие условия. Летиция Ранцера, она, в принципе, отвечает за эти конкурсы, не только за фотографии Day, но и какие-то конкурсы, которые регулярно Flickr использует. Написала полностью, что это такое в развернутом виде. Кто знаком с английским, в принципе, можете сами почитать. Кстати, заставкой здесь идет победитель прошлого года, который выиграл фотокамеру, рюкзак, годовую подписку, ну и прочее, там всякие были штуки. Это фотограф, который действительно занимается очень трудоемкой работой. С помощью фокус-стекинга, здесь несколько десятков фотографий, он снял эту пчелу. Там даже не пчела, по-моему, там даже несколько пчел было. Ну, в общем, я про это записывал видео, если отмотаете, посмотрите, все это есть. Давайте я вам прочитаю условия, переведу. Хотя вы можете сами перевести, но я обращу ваше внимание именно на то, что имеет ключевое значение в этом конкурсе. Во-первых, 5 категорий, как вы знаете. Значит, в прошлом году эти категории были другие. Как принять участие в конкурсе? Чтобы принять участие, присоединитесь к этой группе, нажав кнопку «Присоединиться», рядом с названием группы добавьте свои записи в фотобанк. Ну, в общем, она описывает, в этот раз они решили очень простым методом описать все способы возможной добавления. Во-первых, можно вот добавить просто через фотопул. Во-вторых, если у вас есть приложение, ну вот я вам покажу на примере приложения. Приложение вы просто открываете и добавляете, как обычно, в группу. Но нужно помнить, хотя вот я смотрю людей, которые добавляют фотопул, она обращает внимание на том, что 5 изображений. В прошлом году можно было добавить только одно изображение. Вообще одно из всех. В этом году можно добавить 5 изображений. Но 5 изображений в каждой группе. То есть вы не можете добавить 2 изображения или 5 в одну группу. Группа следующая. Это Nature, People, Animals, Objects, Virtual. Это люди, соответственно, портреты, стрит-фотография. Дальше это Nature, фотография. Туда относятся не только Landscape, но все остальное. Это Animals, животные, объекты. Это имеет в виду архитектура, fine art, все остальное. И Virtual. Virtual опять вернулся, друзья, и это имеется в виду то, что сканы вот этих 3D реальностей с метаверса, все туда может участвовать. В зависимости от того, какую категорию или категории вы вводите,
будут считаться действительными записями. Вы не можете вводить одно и то же изображение более чем в одну категорию. Это означает, что вы не можете пометить одно и то же изображение более чем одним тегом категории. Понимаете, в чем, да? Подробную информацию можно посмотреть. Заявки принимаются с 19 августа. Ну, в принципе, кто смотрит за нашим телеграммом, я настоятельно рекомендую, кстати, подписаться на канал телеграма по Ивановичу. Там есть наша группа. Ну, во-первых, получать будете какие-то интересные вещи. Плюс я там иногда выкладываю какие-то работы или какие-то новости, которые интересны. Вот недавно выкладывал ссылку там и на каналы выкладывают, на наши члены, да, члены. Поэтому много полезной информации по теме. Пожалуйста, будьте внимательны при выборе фотографий для отправки. Неоднократное добавление и удаление ваших фотографий с единственной целью увеличить количество просмотров может привести к тому, что вы будете исключены из конкурса. Есть огромное количество людей, и кто не знает, во Фликере в Эксплоре около 100 тысяч человек, а вообще посетителей Фликера несколько миллионов. Активных посетителей, я думаю, что где-то несколько миллионов, а вот таких, которые когда-либо заходили, там, я думаю, что десятки миллионов. Значит, на сегодняшний день, вот когда я начал, группа состояла, там, по-моему, 500 человек было. Сейчас уже 2500 человек зашли и добавили свои работы. Сразу скажу, что, конечно, огромное количество людей вообще не читало условия. И меня это, конечно, просто поражает, потому что вот если открыть фотографии, вы увидите, что гигантское число как бы просто какого-то мусора. Просто нереального мусора. Ну, это к этому не относится, да. Соответственно, здесь же вы можете увидеть работу. Вот смотрите, 3D анимация, видите, сразу же вот ссылка. Ну и, соответственно, вы можете посмотреть, что это вот. Хотя написано коленом снято, слушайте. Дальше, тег, смотрите. World фотографии D. World фотографии D не прошел я еще, не совсем выдрил. Вот, смотрите. В галерею добавлено в одном альбоме группа. Тег. Тег стоит объекты. Да, это фотография. Так вот, поражает то, что чуть ли не там больше половины людей, они вообще не заморачиваются с этим тегом. Потому что они не понимают, что вот эти сотни тысяч фотографий, которые соберут до 9 сентября, а их здесь будет сотни тысяч, я думаю, сортировать люди не смогут. Сортировать это будет все робот. И сортирует это все по тегу. Более того, дальше говорится о том, ну, добавил Анимус, да. Но вот сегодня вроде нормальные такие люди, по всей видимости. Потому что недавно смотрел там такие помойки, какие-то собаки по 25 раз снятые, какие-то... Так, ну здесь понятно. Ну, это похоже на рендеринг, да? Сейчас посмотрим. Да, Second Life. Но видите, смотрите, в тегах нет группы нет группы конкурса. То есть конкурс-то он добавил, распределил по массе групп, чтобы поднять просмотры. Но нету здесь основного тега. Что получится? В результате система эту фотографию или этот 3D-арт не увидит вообще, от слова абсолютно. Поэтому это просто потраченное пустое время. И я вот в первый день заходил, смотрел чуть ли не больше половины вот таких работ, так называемых, да. Ну, здесь видно, что работы, фотографии, люди... А есть как бы просто какие-то совершенно невероятные фигни. Ну и, соответственно, в принципе, уже видно много высокого уровня фотографов, у которых там больше 100-150 тысяч просмотров. Они тоже добавились. В условиях, кстати, Фликера написано, что... Я сейчас прочитаю. Вы должны добавить свои изображения в фотобанк, чтобы они были признаны официально представленными на конкурс. Это говорит о том, что вы должны в любом случае, для того, чтобы участвовать в конкурсе, положить их в эту группу. Дальше. Категории. Природа.
ВПД-22 Nature. Поделитесь с нами своим взглядом на мир природы, будь то снимки воздуха, пейзажи под водой, астрофотография, погода или что-то еще основанное на природе. Люди, приготовьтесь к крупным планам, фотографиями моды, портретов, свадеб, семьи, путешествий, улиц, документальных фильмов и многого другого. Животные. Представьте своих четвероногих друзей или шестиногих или крылатых. В центре внимания с категорией, посвященной домашним животным, дикой природе и насекомым. Соответственно, все, что касается птиц, собак, крокодилов, всего остального, и домашних, и диких, теперь находится в Animals. Animals. Как у Дефлер. Объекты и структуры. Object. Покажите нам свое уникальное видение с этой категории, созданной на основе для архитектуры, абстракции, натюрморта и других объектов, гаджетов мира фотографий. Ну и виртуальный. Тег Virtual. Оживите цифровые миры с помощью нашей фотографии, виртуальных фотографий, включая цифровые аватары, внутриигровые фотографии, снимки экрана и многие другое. Ну и дальше она пишет о том, что чтобы добавить группу, можно вступить в группу, зайти на любую страницу, отметить фотографию тегом, под изображением нажмите «Добавить группу», выберите эту группу, выберите «Готово». То есть все для людей, которые, как мне писали в комментариях, непонятная информация. Для них есть вот 1, 2, 3, 4, 5. Здесь делаете 5, все, у вас будет счастье. Если вам нужны действия, относящиеся к нашему мобильному приложению, знакомьтесь с этой статьей. Ну, в статье написано, в принципе, то, что я и говорил. То есть с планшета или с телефона это добавить еще проще. Просто добавляйте в группу, ставите тег и все остальное. И здесь написано, как это делать. Есть ли требования к дате для фотографий? Вот этот вопрос очень важен, друзья. Фотографии могут быть старыми или новыми. У меня одна из фотографий, которая добавлена на конкурс в разделе «Люди», она сделана в 2013 или 2014 году. Поэтому хоть в 2008 году, да, недавно, кстати, я выкладывал фотографию, сейчас мы ее посмотрим, которая была сделана в 2008 году, и она, кстати, попала в Explore. На старую, очень старую древнюю камеру Sony Cybershot с сонаром, в таком необычном формате, ну, про это потом поговорим. Не имеет значения дата, пока они в соответственной категории. Мы рекомендуем поделиться изображением, которое вы еще не публиковали. Друзья, почему я об этом говорю? В Explore попадают, и алгоритмы любят новое. Я об этом на своих роликах всегда рассказываю, что Flickr любит новое. Новые фотографии, новые ракурсы, новые стили, новая система обработки, новое видение. Поэтому рассчитывать на то, что у человека там 150 тысяч просмотров фотографии, 25 раз 25 тысяч раз ее там пульсовали, на нее там миллион групп, что она попадет в конкурс практически zero. По опыту прошлого года могу сказать, что все фотографии, которые выиграли, все были абсолютно новые работы, никогда не публиковавшиеся. Так работает Flickr. Поэтому меня удивляют многие старые фликероводы, которые там известные фотографы, которые выставили на конкурс свои лучшие работы в этом году. Да, это от себя. Ну, что мы читаем дальше? Никогда не публиковали для другого конкурса Flickr из соображений новизны. Кроме того, имейте в виду, что популярность фотографий, то есть количество лайков, комментариев, то, что я говорил, не будет играть роли в процессе оценки. Поэтому выбирайте свой выбор, основываясь на других факторах, таких как соответствие теме, уникальность, о котором я 25 тысяч раз уже говорю, и личные предпочтения. Я вам гарантирую, что все работы в этом году тоже будут новые, абсолютно неизвестные. И мы этих фотографов, я про них рассказывал, как девушка, которая живет в Америке, китаянка, выиграла совершенно нереальную картинку. У нее было 200 подписчиков во Фликере. Там еще один автор, тоже у него там было в районе 1000 подписчиков, который выиграл главный приз. Можно даже перейти посмотреть, это с пчелами, да. Где я могу найти фотографии, которые я отправил в группу. Ну и дальше идет ссылка на эту группу из пула. Ну, для тех людей, которые ищут, вот прочитав эту статью, можно все получить, все ответы, и никакие непонятки не будут. Сколько победителей и призов? Призы в 5 категориях. Состоят из ремешка для камеры от наших партнеров Speak Design. Ну, люди скажут, призы какие-то смешные. Здесь дело, друзья, все не в призах. Дело в том, что как только вы станете призером или хотя бы
узнаваемым человеком во фликере, то ваши горизонты, о которых мы сегодня говорим, без дна, они расширятся и вглубь, и ввысь. Вас увидят и узнают не только обычные пользователи фликера, которых миллионы. Вас увидят журналы, которые в электронном виде. Вы их все знаете, это начиная от National Geographic, заканчивая специализированными арт-галереями, закрытые всякие сообщества, различные производители техники, это 100% будет. Во-вторых, вы найдете контакты с теми людьми, которых даже не думали, не знали, поэтому сегодня вот мы говорим о дискомфорте, и как раз это будет дискомфорт и ожог. Если вы даже не выиграете этот конкурс, друзья, если вы будете заниматься этим на систематической основе, как о чем говорит Фавионович, то вы увидите результаты в виде новых людей, каких-то, может быть, продаж новых вашей. Вы найдете способы монетизации тем, чем вы занимаетесь, если вам интересно. Ну и, соответственно, вы прокачаете свой скилл, о чем вот как раз Сергей мне писал недавно. Благодарил, если будет смотреть, за то, что год назад я его привел на Flickr. Flickr дает возможность вам быстро вырасти, увидеть свои недостатки. Вы как в зеркало смотритесь и ничего не видите. А когда вы заходите на то место, где люди положительно интересуются фотографией и искусством, и они подсказывают вам, они не токсичны, да, как форумы российские. Они пытаются вам показать, что интересного они нашли и увидели. Да. Мы сможем прочитать комментарий, кстати, к последнему моему работе, которая была сделана, я говорю, на старую камеру. Так вот, дальше. Ремешок, да? Про ремешок. Бесплатная подписка Flickr Pro, которая стоит $70 на год. И металлический, в этом году, видите, металлическая печать Flickr, размер 11 на 14 дюймов. Ну, на самом деле, это интересная штука, потому что печать металлическая печать, так называемая, это, во-первых, навсегда. Это даже интереснее, наверное, чем просто значок Ютуба золотой, потому что это реально ваша работа, распечатанная. О чем говорил, кстати, Ираклий сам. Что любая работа должна быть распечатана. Хорошая. Всего 5 победителей. И один победитель в каждой категории. Кроме этого, я думаю, что наверняка появятся еще какие-то спонсоры. В прошлом году это было Fuji. Насколько я помню. Дальше. Водяные знаки. Ну и дальше подробно говорит, мы можем запросить версию без водяных знаков. Это для печати, это для распространения. Вы должны понимать, что если вы выкладываете эту работу, вы делаете ее доступным людям. Что еще? Ну и дальше тут по поводу ссылок продвижения в соцсетях. Они говорят о том, что ваши фотографии в течение следующих месяцев мы будем публиковать ряд наших любимых фотографий в галерее Flickr. От себя могу сказать, что моя работа тоже, поданная на конкурс, была перенесена в галерею. Ее смотрят, эта работа комментируется, постоянно продвигается. Это работа с газпромовской вышкой, где я снимал, ну, как раз в тот день, когда я промок в Адидасах, провалился под лед. Я снял там удивительный арт в зимний морозный день, обмороженные деревья и вот такой симметричный файн-арт. Он попал в галерею Flickr, соответственно, он был в Explorer после этого, и до сих пор он продвигается. Так вот, они говорят о том, что мы будем продвигать несколько изображений с более низким разрешением для наших социальных сетей. Facebook, Twitter, Instagram, запрещенные в России соцсеть, да. Если вы хотите больше узнать или возникнут вопросы, дайте нам прямо знать в комментариях. Ну, на самом деле, Flickr это очень интересное сообщество, комфортное, поэтому вы можете написать, все вам ответят. Так, ну... Кому интересно, на самом деле ничего сложного нет. Регистрация в Flickr, я записывал видео, в поиске вы найдете, как создать профиль. Сейчас это можно сделать очень быстро с помощью компьютера. Более сложный вариант это с планшета или с телефона. Ну, я думаю, что компьютер можно найти, чтобы зарегистрироваться, чтобы быстрее это было. Потому что это будет за 5 минут. Если вы будете с планшета делать, это вам затянется намного. Вот, кстати, эта работа. Ну, вот здесь дискуссии уже открыты. Давайте посмотрим. Я вам покажу из последнего.
раз уж вы на канале Павионыча. И вот вчера, кто смотрел мое видео про стрит, у меня немного там работ. А давайте начнем с того, что я не показывал вам, да, потому что у меня был такой пропуск, промежуток. Вот эта работа. У меня был сдвиг в один день. Фотография, которую я хотел, чтобы зашла, тоже снята очень давно, она не зашла. Ее пропустили. Почему? Потому что я ее выдал на конкурс. Соответственно, она добавилась в группу. То, о чем я говорил, если пустая фотография, без названия, без групп, то риск попасть в Explore гораздо выше. Поэтому я об этом знал прекрасно, но что делать? Пришлось мне что-то обработать из того, что у меня уже было. Но у меня была работа, которую я не публиковал никогда. Это фотография сделана в Каппадокии в 2008 году. Я до этого в 2007-2006 пытался туда попасть, но автобус не было. Невозможно было собрать с побережья. Не получалось никак. В тот раз я попал. И мне там даже трансляция, я рассказывал, как это было путешествие. Там было только две пары. Одна пара русская и я. Остальные все были со всего света. Швеция, Америка, Польша, Германия, там все что угодно. Нас возили на маленьком автобусе. Мы жили там 3 дня. Вот в один из первый день, когда мы туда приехали, мы проезжаем на автобусе. Здесь мне пришлось удалить все вот эти отблески от стекол. Это снято через стекло. Снято на камеру. Видите, какая смешная камера. Sony 717. Кто знает, что такое? Камера, которая снимает в инфракраснике. Камера форм-фактор, объектив, присоединенный к подвижному перемещающемуся заднику. Очень интересный формат. Камера до сих пор востребована. 707, 717. Там Zeiss Zonar. Очень высокого уровня. Но на тот момент камера была 5 миллионов. Вы знаете, что камеры эти выходили в начале, по-моему, 4, 5, 6 год. Поэтому эта камера старая, но при этом они неплохие, с CCD-матрицами. Вот 1/1000 на полностью открытом Zonar снято. Я ее перевел в другую тональность, сделал стилистику старых пленок, убрал тут кое-какие цвета. Вот это все из коричневого превратилось в песочный, такой розовый, марсианский. Ну и, соответственно, я вот попытался сделать такую атмосферу. Хотел, в принципе, вообще вырезать шар, но посчитал, что все-таки для масс-публики, может быть, да и не только для масс, кому-то понравится. Ну вот, я до сих пор, кстати, не ответил на комментарии здесь. Можно, кстати, разом на все ответил, я уже показывал, как это делать. Ну или потом сделаем. Она немного набрала, она попала не в десятку, как у Сергея, не в 12-е, она попала в районе там 70-е место. Я понимал, что она высоко не может попасть с таким качеством, но тем не менее 10 тысяч она уже набрала, ее просматривает. И в принципе это показатель к тому, что даже старые работы, которые вы делаете, могут попасть в Explore, если вы занимаетесь этим. А показать я хотел вам вот работу, которую я сделал в 2017 году. Она у меня была уже опубликована, но здесь я поработал с цветом, поработал с контрастом, с цветами. И вновь ее в немножко измененном виде. Это совершенно удивительный стрит, который был на Urban Culture Festival. Известная у нас в Питере группа, которая занимается производством, продажей кастомных велосипедов. И вот одна из моделей, как раз мы познакомились. Очень интересная была съемка. Ну, попросил, поснимали. Получил интересные комментарии. Вот Султан Султани, кстати, интересный фотограф из Турции. Он учится в Америке. По-моему, из Турции, да. Написал большой комментарий тоже. И Майкл Рейфли, да, skillful. То есть талантливо, можно сказать, да. О, кстати, ее в галерею добавили. Бицикл. Bicycle. Race. Как у Фредди Меркьюри песни. Bicycle Race. Следующее. Это вчерашний мой поход, где я сделал не так много работ. В принципе, основная, конечно, это вот эти две работы, которые одна сделана в моем районе. И мы, кстати, сейчас я объясню, почему я назвал видео «Дискомфорт». Один из комментариев под этим фото как раз от Бо Дудоса, который имеет очень много групп, там уже и роботы у него работают.
Он написал большой комментарий вот такой, да. Кто переводит, можете перевести, что это такое. Но смысл в том, что фотография хочется смотреть, но при этом она не дает комфортного просмотра. Почему это происходит? Многие работы, не только во Фликере, но вообще всех интересных фотографов, они должны вызывать какое-то чувство дискомфорта. Потому что я не имею в виду там какие-то жанровые журналы типа Магнума, да, где там отрезанные пальцы, там взорванные какие-то люди, еще что-то. Я не люблю такую фотографию, так же как Савельев. Но могу сказать, что документальная фотография, я имею в виду. Какая-то трэшевая фотография. Так вот, эта фотография как раз тоже, первоначально название было Урбан, сейчас я назвал Дискомфорт. Она сделана из двух фотографий с разных ракурсов, две стены, но там на самом деле этот проход очень узкий, там всего где-то 2 метра, здания высокие, там по 30 этажей, одна полностью гладкая стена, вторая с кондиционерами. Но я решил сделать с двух ракурсов и методом сочетания в коллаж сделал с разных ракурсов. Это на самом деле одна и та же стена, только с разных ракурсов. Что здесь получается? Получается, что геометрия, имеется в виду композиционная геометрия и ракурс. Здесь один, а здесь второй. Благодаря этому достигается некий какой-то, может быть, смысл. Причем обрабатывалась отдельно левая и правая часть, потом это все корректировалось, сочеталось, убиралось лишние там какие-то шумы. Но смысл в том, что вот эта поверхность вот мне напомнила какой-то, знаете, из фильма Кубрика, да, который, кстати, упоминает литератор, о котором мы сегодня говорили. Некая какая-то плоскость с какими-то приборами, да, то есть это кондиционеры. И она идет как бы в такую бесконечность. С этой части, наоборот, это как то же самое, только оно давлеющее, да, над вами. Мне очень интересно ваше мнение по поводу этой фотографии, насколько она интересна, или как некоторые напишут, что это вообще бред, это вообще фигня какая-то, размазня, да. Ну, видите, все зависит от вашего восприятия и от интереса. Ну, так или иначе. Она, кстати, у меня была изначально тонированная, потом я переделал в черно-белый вариант. Тонированная версия, кстати, тоже существует. Она у меня в таком циане сделана. Дальше мост, который идет, железнодорожный мост, неразводной, который позволяет поездам пересечь обводный канал. Я его снимал с разных частей, с этой стороны, с обратной стороны. Ну, многие увидели резные эти арки внутри. Но вот в этот раз я зашел с ракурса, и там был такой выступ здесь, бетонный, полуметровый. Я на него залез, потому что вот эти арки металлические, они ползали в кадр. Но потом, когда я залез наверх, я увидел, что их можно скрыть. И получилось такое некое... Думал, кстати, отрезать эту воду или нет. Вот если там... Вот так, грубо говоря, да, получить человека полностью в каменном мешке. Дилемма была, потому что вот я, например, хотел убрать вот эти части моста, оставить вот в таком варианте, да, чтобы человек был только в каменном мешке. Потом у меня была мысль оставить этот черный ящик, да, там железная дорога с песком, или убрать его, да, убрать какие-то цвета, оставить воду или убрать. Ну вот все-таки пришло к тому, что я решил оставить это в том варианте, как я снял. То есть не подрезанный вариант. Поэтому что это? Это не арт? Нет, не арт. Это, скорее всего, стрит, но здесь есть некая мысль. Скажите, Фуёныч, как там Однолицый сказал, ну, какую-то фигню ты говоришь, Фуёныч, никакой мысли здесь нет, все это ерунда, чушь собачья. Обычный камень, обычные там какие-то мост, все. Ну, как знать. Единственное, что я с ней сделал, развернул в обратную сторону, человек идет в правую сторону. Ну, по композиции вы знаете, что в правую сторону воспринимается более комфортно, хотя он шел в левую сторону. Ну и работа, которая я рассказывал про поход мой на обводный канал. Там вот такой очень интересный шарик. Он, кстати, из такого полимера, внутри он подсвечивается. В данном случае он не подсвечивался. Ну и как только я увидел этот ракурс, здесь вот эта часть черная, это кафе. Видео там, в принципе, все можно посмотреть.
Сзади там салон BMW, здесь машинки стоят, но я их, видите, затенил. Здесь сверху у меня люк был открытый, видно было, что там небо, но я вот так обрезал. И, собственно говоря, сам огромный, самый крупный, по-моему, в Европе газгольдер. И он, кстати, по-моему, чуть ли не самый крупный в мире сейчас планетарий. Я уже не нашел информацию, но, по-моему, было такое. Ну вот, женщина зашла, девушка решила фотографировать, и 2 кадра я сделал, да, успел. Мне нужно очень, очень быстро это сделать, но, тем не менее, мне это получилось. Я достал свой Sigma Favion, кто будет смотреть, вот, достал свой камерар, присоединил вот таким образом и получил очень жесткую конструкцию без штатива. И все это сделал в 2 кадра. Один из кадров потом обработал, выбирал там из 2. Ну и дальше приходилось работать с цветом. Здесь я убрал траву, видите, у меня здесь черное все. Есть у меня версия, кто ролик смотрел, там вообще как будто он в космосе летит черный. Ну, кому-то, может быть, покажется, что это тривиальный снимок, но именно в таком варианте, когда она выходит, идет по дорожке и какой-то выкатывается шар, я попытался это сделать, чтобы именно так читалось. Не знаю, насколько получилось это сделать или нет. Ну, людям понравилось, написали кое-что. Я считаю, что эта фотография пока еще не доделана. У меня была мысль отрезать вот это все, убрать квадратный кадр, сделать. Но к этому кадру, я думаю, что мы еще вернемся. Тем более, что 2 версии разных их есть. Ну и то, что я рассказывал, это в парке юных зрителей, да, или как Ираклий сказал, это не юные зрители, а как он там писал в комментариях, иных зрителей, да. А там, кстати, на одном кадре, когда вы смотрите, видно, что там действительно иных можно прочитать. Это роза метров, наверное, 5-6 высотой, такая памятник весь заржавевший. Я не стал его делать в фокусе. Здесь стоял ребенок, женщина, мы поговорили. И все-таки я решил оставить без ребенка кадр. Когда речь была про Sigma, про оптику, могу сказать, что до сих пор удивляет не только меня, но и моих знакомых, друзей, которые пользуются Sigma DP3 и DP2, насколько все-таки это хорошая оптика. Ну вот на 2.8 снято. Здесь небольшая увеличение, больше ничего. И больше ничего. Не хватает человека, соглашусь, но я не решился сделать, оставить работу, которая с ребенком. Поэтому решил сосредоточиться именно на том. Но на самом деле здесь тоже можно прочитать. Хотя ракурс можно было поменять. Я снимал, кстати, я с присядки. Вон, видите, капли даже попали. Выдержка достаточно короткая. Можно, кстати, посмотреть, сколько выдержка. По-моему, однотычные. 1250. Видите, капли заморозились. Скучный сегодня стрим, да, без этого, без однолицего, скажете. Нет, ну сегодня, конечно, я хотел от вас получить вопросы, понимаю, что время такое рабочее, ну, может быть, кто-то в записи напишет комментарий, посмотрит по поводу фотографии. Ну, а по поводу развития, по поводу дискомфорта, я, конечно, рекомендую людям больше книг читать. Так же, как и профессор, о котором мы сегодня говорили, да, читайте больше книг. Причем, если Савельев говорит только о бумажных книгах, я с ним не согласен в корне, потому что если бы были доступны все бумажные книги, это можно было сделать. Но, к сожалению, огромное количество очень интересной литературы недоступно в книгах обычным людям. Это нужно или специально куда-то ехать в какие-то города, библиотеки, или вариант, как у меня была история с биографией Тесла, она не существовала. Она имеет такой спрос, что ее просто не купить. Я несколько недель пытался купить эту биографию в Питере, но мне каждый раз, когда я приходил в Дом книги, говорили, что все это распродано, ничего нет. Кстати, я плюнул, нашел это в интернете, прочитал с картинками, с рисунками в полной версии. То же самое и вам рекомендую. Если вы ищете какую-то книгу, понятно, что издание тоже имеет значение, и перевод имеет значение, особенно если какая-то зарубежная литература, не русскоязычная. Ну, здесь уже это отдельный способ. Как это найти и что
что вообще нужно для этого сделать. По поводу дискомфортного фото. Если вы посмотрим сегодня Explore, то вы такие работы наверняка увидите. Почему? Потому что, ну, это, можно сказать, арт. Это люди, которые делают нетривиальные какие-то вещи. О, кстати, видите, какая сегодня интересная фотография. Фотография на 4-й позиции. Видим, что это НАСА, да, Джеймс Веб. Ну, мои прогнозы. Видите, 22 августа 2022 года. О, как интересно, да, какой день. В этот день я тоже много чего делал. Кстати, про эту фотографию я в новостях уже читал, в новостях, но вот смотрите, мой прогноз. Сейчас 83 тысячи просмотров. То есть для такого рода фотографий, которые являются по полному смысле историческими, могу гарантировать вам, что, друзья, через неделю здесь вы увидите не 100 и даже не 200 тысяч. Вы увидите миллионы. Если вы сомневаетесь, мы можем с вами встретиться через какое-то время, или вы сами зайдете и посмотрите, сколько эта фотография наберет. Поэтому я настоятельно вам рекомендую, если вы интересуетесь астрофотографией, видите, она уже в 6 галереях. Ну, да, там даже, может быть, даже не 1,5, не 2, может быть, даже будет больше миллионов просмотров. То есть мы получим всю аудиторию Фликера и еще несколько аудиторий различных других сетей. Кстати, когда добавляется в галереи, эти галереи просматриваются не только Фликером. Эти галереи могут просматриваться, да и вообще любая работа, если вы занимаетесь Фликером, может через Fluider просматриваться, через Flickriver просматриваться другими сайтами. И может быть, и наверняка она уже опубликована на много других сайтах. Поэтому да, но это действительно заслуживает. Потому что такого качества Юпитера еще не видел никто. Плюс вы смотрите, какая интересная вещь. Я астрономией увлечен как бы со школы. Но кроме того, что видно спутники, да, видно кольцо, видно пятно, которое значительно уменьшено. Но самое, друзья, удивительное, посмотрите, насколько видно шапки. Вот эти шапки, которые из жидкого азота, насколько из азота, да, испаряющегося. Ой, это, конечно, совершенно невероятно. Абсолютно невероятно. Ну, вы знаете, что название внутренняя Солнечная система и наружная Солнечная система как раз говорит о том, что вот эти гиганты, которые пока не стали звездами, Юпитер и Сатурн, да, газовые гиганты. Дальше, ближе к нам, это Марс, это обычная каменная планета, Земля каменная планета, Венера, Меркурий, Седна, все остальное. Да. А все, что за газовыми, они все газовые. Нептун, Плутон, это все газовые. Ну, а Юпитер это самая крупная планета в нашей Солнечной системе, которая по массу превосходит все остальные вместе взятые. Поэтому, ну, есть теория, что это может превратиться в звезду при каких-то условиях. И, может быть, и было возможно превращение в звезду, поскольку вы знаете, что последние исследования говорят о том, что двойных систем в нашей Вселенной и в других Вселенных больше, чем обычных. Ну, можно сказать, что мы живем тоже в двойной системе. Потому что пояс астероидов, да, который находится как раз между Юпитером и Марсом, как раз говорит о том, что это как-то как двойная система. Да, кадр, конечно, изумительный. Это, конечно, удивительно. Ну, а инструмент, который вывели в космос, телескоп Джеймса Веба, конечно, к концу года ожидается, что будет сделано открытие гигантское количество. Просто гигантское. Ну, давайте на сегодня, наверное, на сегодня завершим наш сегодняшний обзор. По поводу фотографий дискомфортов в арте, да, ну вот еще вам парочку покажу сегодня из Explorer и, наверное, закончим. Юрий Нестеров, 95-й год, Луганск. У него, кстати, очень много с пленок фотографий, можете зайти посмотреть на его работы. Документальная фотография. Документальная фотография. О, у
меня даже понизился битрейт до 4000 сегодня. Сейчас переключится. Через какое-то время у меня сегодня заторможенность какая-то наблюдается. Надеюсь, я ответил на основные вопросы, те, которые были за то время, сколько я пропустил записи трансляций, больше 2 недель. Но все вернется. Будем поддерживать связь. Надеюсь, что на вашу поддержку. Все ссылки в описании есть. На канале тоже все есть. У меня сегодня у меня все затормозилось. Такое бывает. Дискомфорт, дискомфорт самой системы. Не хочет переключаться. Система не хочет выключаться. Ну, друзья, прощаюсь с вами. С вами был Иваныч. Пока. Буду выключать.